старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили ветхой землянки ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил неводом рыбу, старуха прила свою пряжу. Старость не в радость. Раз он в море закинул невод, пришел невод с одной утиной. Он в другой раз закинул невод, пришел невод с травой морскою. Третий раз закинул невод, пришел невод с одной рыбкой, с непростой рыбкой, золотой. Отпусти ты, старче меля, за себя домой, откуда чем только пожелаешь. Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года и не слыхал, чтобы рыба говорила. Отпустил он золотую рыбку и сказал ей ласковое слово. Бог с тобой, золотая рыбка, твоих мне откупов не надо. Ступай себе в синее море, гуляй себе там на просторе. Возвратился старик ко старухе, рассказал ей великое чудо. Я сегодня поймал было рыбку, золотую рыбку, непростую. По-нашему рыбка говорила, домой в море синее просилась. Дорогою ценой откупалась, чем только пожелаю. Не посмел я взять с нее выкуп, так пустил ее в синее море. Дурачина ты, простофиля! Выпроси бы ты с нее такая рыта! Наша-то совсем раскололась! Вот пришел он к синему морю, видит, море слегка разыгралось. Золотая рыбка! Золотая рыбка! Чего тебе надо, старче? Смилуйся, государыня рыбка! Разбронила меня моя старуха, не дает старику мне покоя. Надобно ей новая корыта, наша-то совсем раскололась. Не печалься, ступай себе с Богом, будет вам новая корыта. Воротился старик ко старухе. У старухи новое корыто. О! Дурачина ты, простофиля! Выпросил дурачина корыто! В корыте-то много ли корысти? Воротись, дурачина ты, к рыбке! Поклонись ей! Выпроси уж избу! Вот пошел он к синему морю. Помутилось синее море. Золотая рыбка! Золотая рыбка! Чего тебе надо, старче? Смилуйся, золотая рыбка! Еще пуще старуха бронится. Не дает старику мне покою. Избу просит сварливая баба. Не печалься, ступай себе с Богом. Так и быть, изба вам уж будет. Воротился он к своей землянке, а землянки нет уж и следа. Перед ним изба со светелкой, с кирпичной беленой трубой, с дубовыми тесовыми воротами. Опа! Дурачина ты, поймай!
Пошел старик к синему морю. Неспокойно синее море. Золотая рыбка! Золотая рыбка! Золотая рыбка! Чего тебе надо, мне, старче? Смилуйся, государыня рыбка! Еще пуще старуха вздурилась. Не дает старику мне покою. Уж не хочет быть она крестьянкой. Хочет быть столбовою дворянкой. Не печалься, ступай себе с Богом. Опа-на! Воротился старик ко старухе. Что ж он видит? Высокий терем. На крыльце стоит его старуха в дорогой соболей душегрейке. На руках золотые перские, на ногах красные сапожки. Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка. Чай теперь твоя душенька довольна? Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть столбовой дворянкой, а хочу быть вольной царицей. Что ты, баба, белины объелась, не ступить не молвишь, не умеешь. Насмешишь ты целое царство. Как ты смеешь, мужик? Спорить со мною, с дворянкою столбовою. Ступай к мою, говорят тебе честью. Не пойдешь, поведут по неволе. Старичок отправился к морю, почернело синее море. Золотая рыбка! Золотая рыбка! Золотая рыбка! Чего тебе надо, старче? Смилуйся, государыня рыбка! Опять моя старуха бунтует. Уж не хочет быть она дворянкой. Хочет быть вольною царицей. Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старуха царицей. Старичок к старухе воротился. Что ж, пред ним царские палаты. В палатах видит он свою старуху. За столом сидит она царицей. Опаньки! Пусть говорит. Здравствуй, грозная царица. Ну, теперь твоя душенька довольна? Воротись, поклонись рыбке. Не хочу быть вольной царицей, а хочу быть владычицей морской, чтобы жить мне в океане море, чтоб служила мне рыбка золотая и была б у меня на посылках. Старик не осмелился перечить. Вот идет он к синему морю, видит на море черная буря. Золотая рыбка! Золотая рыбка! Золотая рыбка! Чего тебе надо, старче? Смилуйся, сударыня рыбка! Что мне делать с проклятой бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море. И чтобы ты сама ей служила, и была бы у нее на посылках. Ничего не сказала рыбка, только хвостиком вильнула и ушла в синее море. Золотая рыбка! Ответь, золотая рыбка! Ау!
меня! Я прошу вас! Долго у моря ждал он ответа. Не дождался. Старухи воротился. Глядь, опять перед ним земля. Эх, бабка, бабка. На пороге сидит его старуха. А перед ней разбитая корыта. Раз он в море закинул невод. Что с ним происходит? Не знаю. Старик ловил неводом рыбу. Старуха прила свою пряжу. Что она прила, Нил? Пряжу свою прила. Раз он в море закинул невод. Пришел невод с одной утиной. Да что такое? Нил, ты что употреблял? Как ты смеешь спорить со мной? Откупалась. Как там? Че, вы в цирке, что ли, собрались? Почти. Здравствуй, грозная царица. Теперь-то ты давно... Дубль 110, сцена 4. Начали. Ich neue Gnöhe, Gott, ich muss nachher, ich neue